Я начинаю. Может быть, сегодня будет стрим. Может быть. Постанки дожидаются подписчиков. Может быть. Но это не точно. Ну да. Самый точный стрим будет на 100 подписчиков постанки. Вот видно. Давайте попытаемся сделать. Эти быстро карты. У меня на хуле. Это там в соревновательном союзниках можно самому выбрать карту. То есть Сэндстоун или Раст или Ты Сагу. выбрал карту? Да. Посмотрите. Здесь, кстати, команду выбрать нельзя. За тебя выбирают. Ну, если не будет стрим, Надеюсь. а если бы это ловушка, это сразу Хорошо. выбираю. Так, у меня уже все. Я за КТ. О, за КТ? Ой, не, за первых. Мы стали в одной команде. Славно. Классно. Это какая броня? Не знаю. Ай, блин. Ой, я погромче сделал нечаянно. Все, матч начнется через 0. Ты бы что там один чел делал? Фух, все, я готов. Я возьму бюлеты. Бомба. У тебя бомба. Да. Пойдемте со мной на А. Ну, пошли. Так, ты на А, да? Я, блин, на Б. Интересно, там челики пушить будут? Нет, не пушат. Пошли. Ты наверху, я снизу пойду. Я на нож коплю. Классно. Круто. Хорош. Ну, И бомбу платим. да, плентим. Что-то громко. Все, вот так нормально. Мы вдвоем остались, прикиньте. 2 в 4. Тихо, идут. Ах ты ж крыса. А чё нечестно, это просто наши тиммейты раки. Ну да. Ну, в принципе, как и мы. Ну да. А, они без диффузов на не успели. Ну, тут вообще было на изи успеть раздефать, даже без диффузов. Знаешь, я возьму вот так вот. О, я могу. Да, иди, пожалуйста. Ну, я компаундер. 190. О, бомба. Бомба у Мориса. Ай-яй-яй. Я за Моррисом. Кто со мной? Никто. Ну я, наверное. Да, я походу. Хорош. Что у меня тихо не забирают? У меня 10% хп. Круто. Так, ну там где фрага. Очень фраг. Да, ты 1 в 4. Да, зачем пишешь? Ты Помнишь, пишешь? ты проверь. А что это диффузор? Диффузия 10 секунд. А здесь вижу 5. 7. 5. Пока я нет, я сейчас возьму подъем. Хотя ладно, это будет. Знаешь, какой я хочу? Ой, у меня бомба. Выкинь, я хочу. Ай. Уходи. Хорош. Ну что-то ты еще не забираешь. Мне одного хотя бы оставь. Только за меня. Так, там челик. Я в слово остался. Круто. Опять. 1 в 4. Стандарт. Да. Стандарт качества. Дефьюз качество.
Я вот в командном бою нашел... О, загадать кого было. У тебя? Да, ну я ее вижу. Кому выкинул? Ну, давай мне. Я за тобой буду. Слушай, с этим пошла на... Ага, просто. У тебя 25. Знаешь, я думаю, может, давай эту серию коротенькую сделаем. Типа вот сейчас игру докатаем. Это 4 раунда только? Не-не-не. Сейчас вот эту игру докатаем. И начнем стримать, может. Ну, я думаю, можно. Только сейчас серию выпустишь. Ну да. Если не еще одну серию. А потом после стрима выпущу. О, красава маракуя. Этот зажим хорош. Алхимика. В итоге я с помощью него сделал себе слайм. Ты, кстати, на первом месте. По 90. Стой, я точно знаю, что каких орудий. По 90. На Б, на Б, на Б, на Б, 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 Я Б. точно по 90. Ай, опять так. Ай, да что ж такое-то? Я, кажется, понял, почему меня так быстро убивают. Я броню забиваю купить. А броня не спасает. Броня фигня. На Б тоже не того. Ай, больно. Сглазил. Я не могу, да я что-то вообще. 0,5, что за фигня? 4-5. А у меня 0,5. Поздравляю. Все, короче, я пошел играть. А ты 12. Какое работа? Кик меня, да иди ты нафиг. Я был не поднял, наверное. Или у меня, да, не у меня. Ты на миду? Да. Я видел, как ты там сейчас стрельнул. Ай, да, ай, не, я не знаю, ну что за фигня, я что-то... 4-6. А у тебя 0-6. Да. Хотя бы кто-то. Это что-то называется ничего. Лучше, чем ничего. Да? Почему нельзя сделать вот так? И промотать на минутку. На 10 секундочек. 0,6. Что за фигня? 4-6. Прямо пчел обогнал, ты на втором месте сейчас. По 90. О, спасибо за... Снаряжение. А мне бомбу отдали, прикинь. Блин. Ай, да что ж такое? Опять зафлешило. Флешмоб. Заколебал. Кто? Флешмоб. КПК. Ох, как хорошо даблкил ты оформил. Такой сочный. Ты за меня спил, да? Да. Хорошо. Это первое очко. Славно. А ты знал, что Microsoft запретил вот использовать в роликах название Майнкрафта? Почему? Не знаю. Почему ты запретил? А зачем ты флешку выкинул? Это не я. Гениальный мув. Это не тебе. Просто чел выкинул флешку, это был гениальный мув. Кто так криво кидает флешку? 300 IQ мувинки, 300 IQ мувинки. Ага, понял. Меня убили. Сколько тут раундов?
Здесь всего, ну я не знаю, ну до смены Последний раунд первой половины матча. Это до смены команд. Что-то сложно как-то. А вот это М40. О, гриб. Тьма, бегухи. Да. Бегухи ланы. Да ты чё? Я с перезарядки выйду. Мне кажется, учила софты, откуда инфа, что он там был. У нашего или вражеского? 2 сектор Б купить. Вот ты тупой, ты же его видел. Капец. Bomb has been planted. Ничего, сейчас кто-то убьет. Там же он пошел, лезет. Не, был бы звук. Дефьюз. Пип-пип. Кстати, у меня у единственного в команде звездочка. Ой, страшно. В какой момент Мне 20 FPS. И сразу как сейчас огонь настал момент 40 FPS. успел? Да блин. Bomb has been defused. Все. У нас 2 раунда в запаске осталось. Я знаю, что понял, всего, походу, 19 раундов. Ну да, получается 19. Или 17. Ну, я не знаю. У меня 4-9. 4-8. Опять билеты. Я 5-7 Ну, флеш. что ты хочешь допустить? Я на первом раунде. Потому что обычно на первом раунде не планчит бомбу. Я испугался. Я тебя. Ну иди ты сражайся с ними. Или только с ними. Там на балкончике. Понял. Ага, это ж... Так, мало хп. А, не Давай сдохнем. Да. Ну, кто заплентил? Кто заплентил? Бомбу. Bomb has been planted. Я возьму... Как называется? М4? Я не знаю, я взял по 90 и мне в кайф. Пойдем со мной на... Не. Наш шлях с тобой на Б. Нет, я не на Б, я на миду. Хана, конечно. У вас там, да? Где Баша? Короче, у меня... Bomb has been planted. Красава. Молодец. Слышу пиканье бомб. Я за тобой сейчас наблюдаю. Ты в правильном направлении. Да. Чтоб ты понимал... Кайф. Вот это сейчас был прикол. Что ты? Я, короче, стоял вот здесь, меня просто вот сюда закинуло. Славно. Я на этот раз возьму АКР. А я сейчас пойду на... На 90. А ты какую ручку взял? Я юнипик. Я взял тебя. У меня денег не хватает просто. Ай! Больно. Я наблюдаю за тобой. Осторожно, там на балкончике крыса сидит. Понял.
Давай, забрал. Смотри, чтобы попасть, он должен был вылезти, а я его даже там не видел. Поэтому, походу, софта не играл. Не-не-не. Реально тут сейчас просто так дофига номеров ночью льется. А, да, конечно, у них дом за 4. У нас минус 61. Ладно, всем удачи, всем пока.